Как одно маленькое животное способно соединить милоту, ум и немного дикости? Выдры — это настоящие мастера водных приключений. Эти очаровательные создания могут держать свои руки вместе, чтобы не потеряться во сне. Вы представляете, как это трогательно? Их мех – один из самых плотных среди животных, с более чем 100 тысячами волосков на квадратный сантиметр. А еще выдры – настоящие гении. Они используют камни как инструменты, чтобы вскрывать ракушки. В некоторых странах они даже помогают рыбакам, загоняя рыбу в сети. К тому же, несмотря на всю их милоту, выдры умеют стоять за себя. Встреча с выдрой в дикой природе – это шоу, которое вы никогда не забудете. Выдры – это воплощение милоты и ума в одном маленьком теле. Хотите больше интересных фактов о животных? Подписывайтесь на мой ТГ-канал. Ссылка в шапке профиля. Вас ждет еще больше удивительных историй.